Мы принято решение создать единый реестр мадамских дел. К несчастью, у вас такого по сей день нет. У нас есть данные, которые разозненные, они не отражают полной объективной картины всех расследований. Каждая область, в том числе город Киев отдельно, в том числе Генеральная прокуратура, значит, составит реестр всех дел, которые касаются Майдана, более того, не только Майдана, а всех дел революции, мы их сделаем все в электронном виде. Затем мы предложим всем желающим войти на наши сайты, где каждый сможет посмотреть любое производство криминальное, уголовное дело по простому и дать свои предложения о том, ну, например, вот вы считаете, что есть свидетель по такому делу, он не допрошен, а мы о нем можем вполне не знать. Мы это будем все делать. То есть все предложения, которые будут вноситься по этим вопросам, они будут учитываться и будут исполняться. Это однозначно.